театр дает нам такие возможности, как поработать в общей команде, больше сблизиться с одноклассниками, поработать на одной сцене и в одном проекте с нашим классным руководителем. Школьный театр дает возможность развивать творческие способности личности, а также способствует развитию умений восприятия и оценки различных произведений. Как для классного руководителя, школьный театр для меня важен тем, что это возможность провести время с детьми, узнать их лучше, коллектив классный становится сплоченнее, и школьный театр – это по-настоящему здорово. Школьный театр дает нам возможность поучаствовать в конкурсе «Золотая маска», где мы можем посоревноваться с другими классами. Петрович, куда ты поехал? Вот уже. И не в другую сторону! Петрович, стой! Для меня школьный театр – это возможность попробовать себя в роли звукорежиссера, поработать со звуком, поработать с ребятами и с их постановкой, и, может быть, даже где-то помочь им, а также познакомиться с музыкальной аппаратурой. Эй, ты что здесь стоишь? Это мое место! Продолжаются репетиции в рамках нашего театрального фестиваля «Золотая маска». В этом месяце у нас будет 2 показа, показываются 2 седьмых класса, также абсолютно разные спектакли. Приходите, получите удовольствие.